Друзья, всем привет, ну что ж. Вчера завершился матч Лиги чемпионов. Матч пятого тура загального группового этапа Лиги чемпионов. Манчестер Сити. Хотя поговорили у Усе дома. На этих стейдиан Команды примет Ливерпузнский Байер. Ливерпузнский Байер 2-0. Друзья, Байер побеждает. Вице-чемпион Ньмеччины. Перемагає вице-чемпиона Англии. Давайте просто по порядку. Ну що ж, ми зі стартових склады обох команд. Розпочнемо мы с Манчестер Сити. Хосеп Гвардиола, главный тренер команды 4-3-3. Стартова Сити. траффорд в воротах. пара центральных на Натан надан Джонс Таунс. Абдукадир Гусанов Айтнури по флангах далее, три копии захисных Нику Гонсалеса с Рикалью и Тирани Рейндерс, да. Ну и у нас пойдет Амар а Мармуш и Савиньо. Со стартового 12 Манчестер Сити. Каспер Юльман, главный тренер Байера. Каспер Юльман, который с своего часа тренировал национальную сборную Дании. 3-4-2-1, ну, есть такая стартовая донатка, флеки на воротах, три центральных защитника Джарал Куан, Сабаде, Белосян, Маза, Алиш Гарсия, пив защитники, Алехандр Гермальда, поку латерали, Тильман, Кофане, атаковальные пив и Патрик Шик нападе. То есть такая стартовая донатка Леверкузенского Байера. Ну, а теперь давайте говорить про сам футбол, то ведь, друзья, про сам поединок. Який відповім, друзі, відбувався. Ну що ж, я вам хочу сказати, що мені дуже сильно байер сподобався. Знаєте, мені дуже сильно сподобалося, сподобався настрій підопічника Каспіра Юльмана. Було прям видно, що байер прям ну, прямкоманд заряжена. Прям команда прям заряжена. І це було прям видно, що і справді заряджений байер. Байер э, смело его команда распечала цей матч э, против Манчестер Сити. Дуже здорово команда и прессинговала э, Каспира Юльмана. Вось, ну и у Байера то были на контратаки, я вам хочу сказать, на 12 хвилин хвилине матчо, непоганый момент, выникает у Байера. Байер, дуже здорово, команда ГДД. На 18-й матч, приходится момент, когда контратака приходит у Байера. Небоспечно, контратака, падения у штурмового Майданчика. Но там чисто зиграфает У Байера дуже здорово працювало, если знаете, переход с обороны в атаку. 23-й матч, Джарел Куанса. Здорово разрезая передачу на Тильмана. Тильман, Тильман, передача. Байер атакует, лишь Гарсия передача. скидка, Грималь удар. Реал, Байер. На 23-й луне матчу гости открывают рагуну на этой гаде. И это делает Алехандро Гримальдо. Капитан, капитан Леверкотенского Байера, который, до речи, в был, в чемпионском сезоне Хаби со еще туди, да? Вот, один из небогатых футболистов, да? того чемпионского Байера, неимоверного сезона Кафане, если не скидку, и тут набегает Алехандро Гримальдо, и Алехандро Гримальдо забивает гол ворота Манчестера Сити. На 23-й хлоне матчу Ливеркузенский Байер забивает. А у Сити была перевага за Володимир мечем. проиграла этот момент Луника Гонсалеса, оконная подача, Мар, Мармош, майже не дотягнулся, но все было очень близко для египетского футболиста. 43-й матч пригодится сегодня, когда Оскар Боб подкопляет мяч. Боб! Оскар Боб прострел! Футболисты Байера отбываются, отбываются на кутовой. Дуже небезпечный момент выникает у футболистов Ливеркузенского Байера. Вот. Ну, до речи, первая 45-й хвилин, на этом будет да завершиться, если так Просто и 154 на 46. Это чем мячем, нолочка у Манчестер 5-3 по ударах, поворотах. И 2-1 по ударах в площину. По XG 0.51 у Манчестер Сити за другую тайм. 0.26 у Байера. По точности передач 90 у Сити, 88 у Байера. Ну, в принципе, по контролю. Мы с ним бы то матч но Байер свои нагоды реализовал. И Байер тоже здорово команда с Ливергузен, та дело. У другого тайме с Сити стал взраста. Во-первых, выйдет Эрлин Холланд на другой тайме Манчестер Сити. Райан Шарки, Шермида Акуфил, Фодентон и Райли. Такие основные футболисты заявляются у Сити. А Теллан выйдет у Ливеркузенского Байера. Вот. Ну, друзья, вот такие замены. Ведь будет целый педагог Каспиро Юль Монотава в Хосепа Гавардиолы. Ну якщо ми мы говорим про другую 45-хвилинку. Ну, до речі, у первом темпе пройдутся мячами Тамара Мармошко, Флэкентмир Тулав. В другом темпе, как и в первом, знаете, сміливість у Байера взял. Смелость Байера дала їм результат. Саме сміливість весть немецкой команды. Хотя, вот, мне пригодился момент у Манчестера Сити на 53-й луне матчу. Момент. Момент у Сити. Удар по воротах. Но в руки мяч. Непоганый удар. Здание Витстане. 54 й хвилина. Байер атакует. Педопечный Каспира Юльмана. Проводит атаку левым флангом. Байер атакует. Гримальдон. Гримальдо. Здорово подача Гарсии. Удар головой. Гол. Забивает. Забивает гол Патрик Шик. Патрик Шик. Забивает. Он забивает гол на этих гаде И работает рахунок 2-0 на коре с немецкой командой. А вот вам, друзья, и Патрик Шик, который пробивает головой в игре позицию Натана Аки в игре верховую борьбу у нидерландского центрального защитника и педопечный Каспера Юльмана. Подвоить свою перевагу для Байера это было важно. Но Сити продолжает тиск. Наоборот, оппонента. Манчестер Сити взрослый тиск. Выходите остальные футболисты у Сити. Эрн Холланд сделается на 65-й хвилине, 70 й хвилина, на здоровая рука и мяч, передача Холланда, Эрн Холланд, выход один на один. Эрлинг не забил, Флекен, парировав удар Эрлинга Холланда. Эрн Холланд не смог реализовать эту нагоду свою. Флекен идеально зиграв против норвежского футболиста. У на 72-й хвилине был момент на третий мяч. У Сити был момент Роузи на 73-й хвилине. Эрн пробивает мимо. Мимо, по взворота пробывая. Приводится еще чем Шарки. Пробивает и снова Флекен. Парируется и момент. Да, какие были моменты у Манчестера Сити? Какие были моменты? Но футболисты Байера на месте. На весь 77 миллионов, чё помыляйте, Белосян! какой момент у Манчестера Сити жаркий пробивает? И снова футболисты Байера ведь бывает, конечно, кутовы. Да, в другом моменте вы Сити, зачем еще побольше. Но, В принципе, на один игра футболистов Байера не дала манчестерцам... Забить Перемога 2-0. Друзья, 2-0. Байер перемогает Манчестер Сити на стадионе Этихат. И еще мы, друзья, берем статистику друг Гутайма. Тут 500 контроля взрослая. 57 на 43, 15. Промышленность 14-4 по ударам, 5-1 по ударам в 2-1 по голевым шансам. Промога у Сити. 1.27xg у Сіті, за другий там 0.25 у Байера. Ну, підсумково давайте статистику, дивитися. 19-7 ударів більше у Сіті, 7-2 ударів плачено більше у Сіті, 3-1 по гоу шансам перевага у Сіті, 55 на 45% у владении м'ячем і по XG 1.78 у Манчестер Сіті, 0.51 у Льверкузеців Байера. 589 передач у Сити, 529 с них было точными и 90% точности передач. У Ліверкузена немало також 487, 420 с них было точными, 76%. До речі, статистика трішки не точна. Ну, хотя, майже схожа, да. Майже схожа, но трішки не точна. Найкороче в футболе с на мою думку, это Александр Гримальда. Вид матч від испанского, соответственно, э, ну футболист так играет на позиции, как бы э, левого латераля. дуже великий объем работы про про Гримальда. дуже великий объем беговой работы виконував Фальендра Гримальда. Ну что ж, друзья, в принципе, да, вы знаете, якщо брати моменты, то нибита Манчестер Сити на парадской команды не награла, и да, Манчестер Сити на поганый матч команды Хосе Пагвраделы провела. Но Байер выиграл, с членами педагогических Каспера Юльмана и Витая. Это Жерл Куанца, такой свой гвардиал. Байер, друзья, выиграл, вице-чемпион немецкой, выиграл вице-чемпиона премьер-лиги. Сити шестый, у Сити 10 пунктов, взлышается в своем пассиве одна поразка. с ХЦПРШ. У Сити, у всей компании Лиги Чемпионов, да. А Байеру, соответственно, это перемога поднимает команду Каспира Юльмана на 13 позицию. С чем я Байеру витаю? Манчестер и доброты. Байеру доброты. Вам, друзья, любви и доброты. Будь счастливы, всем пока.